Твоя стена. Здесь у меня много очень фотографий. Это мои родители, две мои сестры и вот двое младших. Они двойняшки. И эту стену вообще все это сделала, потому что я живу, в принципе, ну, одна. И часто не хватает всех этих людей, которые здесь на стене. Потому что, ну, ты не видишь их часто, ты живешь в другом городе. Я жила в Выборге, маленький город, и особо нету мест, где учиться, нету мест, где получить именно вот хорошее образование. В любом случае, потом надо будет переезжать в Санкт-Петербург. И... Поэтому как-то пришлось брать и ехать в Питер. Ну, было, конечно, сложновато. Опять же, сложновато было ориентироваться в жизни самой самой что-то предпринимать, покупать продукты, ну, как планировать свои вообще деньги, планировать свои расходы какие-то. Потому что обычно это все делали родители, и я даже никогда об этом не задумывалась. Потому что если родители всю жизнь будут помогать, просто, ну, не научишься быть самостоятельным, не научишься помогать другим людям. Не знаю. А, я начала рисовать еще в детстве мне это легче удается. Больше люблю рисовать там воду, небо. Рисование так сильно помогает, не знаю, абстрагироваться вообще от мира, увидеть что-то другое в этом мире. Тоже помогает задумываться, как Бог все это создавал, как это все особенно, как, как Он вообще это сделал, как-то ближе к Богу. А я очень рада, что переехала. Ну, какая-то своя жизнь, отвечаешь за себя. Нужно все равно вставать на свои ноги и делать все самим. Небесный отец тоже хотел, чтобы мы как-то прожили, может быть, без него. Бог хотел, чтобы мы жили без него и делали что-то самостоятельно, здесь на Земле, показали, что мы можем и как преданы ему, и можем стремиться куда-то сами. Мне кажется, что ну, это был очень хороший опыт для меня и вообще сейчас хороший опыт, что я могу жить без родителей. Меня зовут Дмитрий Ольга. Я люблю готовить, я люблю рисовать, я соседка, я романтик и я мормон.